Спина ТВ. расскажите, пожалуйста, про сотнечную акцию для Печарского района суда, что все, все властно идти бывает. Меня зовут Екатерина Мальдон, я московский правозащитник, член Комитета солидарности с Майданом. Значит, я узнала историю Сергея Хадияка в Одессе, я с ним встречалась. Его задержали незаконно без предъявления обвинений. 18 мая на открытии памятника героям Небесной Сотни. И, значит, депортировали сюда в Печерский суд, по дороге угрожая убийством, избили. И Печерский суд закрыл его, посадил под домашний арест до 18 июля. Без всяких на то без всяких законных оснований без доказательств, то есть там единственная какая-то фотография со спины похожего на него человека и очень серьезное обвинение в организации массовых беспорядков и в убийстве. Значит, ну я считаю, это вот такой я же беспредел, который происходит у нас в Москве, против которого мы боремся за наших вот, ребят, за узников болотной заузников 6 мая. Значит, мне было очень горько узнать, что тоже происходит и в Украине, тоже, что при режиме Януковича сейчас. Меня эта ситуация страшно возмутила. Я решила организовать вот такой пикет в поддержку политзаключенного патриота и гражданского активиста Сергея Ходияка. Он является там в Одессе членом комитета по борьбе с коррупцией и так далее. И я полагаю, что у них просто стоит задача у одесских там властей, полиции, я не знаю, у кого СБУ, стоит задача просто убрать его как гражданского активиста. Просто вот по беспределу его закрыть, убрать с политического небосклона Одессы, чтобы он замолчал. Вы его брат, да? Расскажите, да. пожалуйста, как он себя чувствует? Ну, сейчас немножко легче, но все равно я просто возмущен еще сильно тем, что получается, так как его избили, никто для этого ничего не делает. Значит, просто можно взять человека избить, что он лежит больной, а никакие, допустим, не ведутся меры. Это же тоже можно, можно так рассматривать как уголовное дело, правильно? Как это человека избили, а никто за это не наказан? Хтось може за це відветити, правильно? Mm -hmm. Все закрили глаза і ведуть себе так, як будто нічого не произошло. А Ви розказували, що була змінена стаття, так? Після того, як він йшов на волю, була інша стаття. Після того, як він вийшов, друга стаття. Yeah. Яка була стаття попередня? Там за масові, э, масові, да, за массовые За Организация масса. і организация. А тепер вже про вбивство. А, а, тепер же, да. Ведь... Так оно все. Вообще без всяких все Не серйозно. А ви його друг, так? Ви можете да, ще щось розказати? Да. то рассказать? Вместе з ним присутствовали на багатьох акціях. громких акціях. В принципі, ми слаживаем это, связываем с этими акциями, так как дела были громкие, и прокуратура, и судьи. Прокурора брали на взятки в размере 700 тысяч долларов. Это было все в Одессе. А, И... на, на, на базе тогда, да да да, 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 да. Это 6 на базе километр. Они Потом была акция по ага. иллюстрации головы суду Малиновского района, города Одессы. Тоже судья, он просто достал пистолет, угрожал людям, там это все зафиксировано на видеоматериале. Кауфман Игранов Финбанк. Тоже наша акция, как бы, это черный кошелек Януковича, до сих пор это все, И они же оплачивают да. сепаратистов, даже сейчас, на данный момент. Эти акции, это все, вся наша деятельность полностью, она не, не угодна ни нынешней власти, абсолютно. Мы, мы хотим правды, мы добиваемся ее всеми законными способами. Мы не, не нарушали закон, мы наоборот боремся с нарушениями закона а, ну вот так получилось. И вот факт. Послушай, вот сам уже уже закон сам сам себя и нарушает. Закон сам нарушает закон. Повесили это все на Сергея. И когда мы его освободили зала суда, выписали ему домашний арест судья, потому что здесь майдану пришло сюда. Да. Знали этого человека, это патриот, его Майдан знает. Да. И он Они то, ему пытались просто. инкриминировать массовые заворушения со стороны сепаратистов. Это, это просто настолько бред, что в голове ни у кого не, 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 влаживается. Это вообще сознание отказывается воспринимать такие вещи. И получилось так, что они были вынуждены уже подписать этот домашний арест. По приезду Сергея в, в Одессу ему переквалифицировали все. Теперь он обвиняется в убийстве. То есть это все более серьезно стало. Они, Аваков конкретно, я более чем уверен, Знаком с этим делом, потому что дело довольно-таки громко, и в СМИ уже везде оно прошло. К чему он ведет, люди не понимают. Все задаются вопросом. Я Это... думаю, ему очень стоило бы сейчас время пришло задуматься над этими действиями, так как один министр внутренних дел в бегах до сих пор. Если он желает повторить его участь, пусть давит дальше. Люди раз встали, встанут еще раз. И будут вставать до тех пор, пока такие как... Захарченко и министр внутренних дел в кавычках будут вести подобного рода политику. Мы призываем Я считаю, что вот эта фотография, которая снята, что он там на спортивной курсе, это, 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 что это детский сад. Это, mm -hmm. это что одно единственное доказательство, которое даже не доказательство. И очень сильно хочу обратить внимание на то, что никто ничего не делает для того, чтобы наказать тех людей, которые его избил. Все себя так ведут, как будто так и должно быть. Я очень сильно этим возмущен, и вот и ребята тоже, друзья, очень сильно этим возмущены. Хотелось бы, конечно, чтобы открылись у людей глаза и что-то делалось для этого. Чтобы делалось по справедливости, как оно должно быть, а не так, как удобно им. Все как-то так. Даже дякую, спильно тебе.